За таку державу вмирати не хочу. Анапського стрімера, оштрафованого за дискредитацію армії РФ, відправили на війну. Напередодні під час ігрового стріму 30-річний мешканець Анапи сказав, що у його місті тільки цвинтарі збільшується, і що він не хоче вмирати за таку державу, і що його ставлення було б іншим, якби йшлося про Америку. Адже там військових, за його словами поважають. То кладбище що в Анапі. Героев России слишком много на Просто так вид. А он всего боится, сидит тут как Не, я умирать не буду. Да я не даю умирать, а вообще говорю. За Велик такое государство молодец. не хочу. За такое государство, в которое нет помощи. За такое не хочу. за Америку, так в Америці я був би военным. Там хоча б уважение є к военным. Після цього стрімера змусили публічно вибачитися та оштрафували за адміністративною статтею. Він сказав, що його слова було вирізано із контексту, що він не має нічого проти війни, а навпаки, за перемогу Росії. Всем хочу извиниться, слова вырезаны со стрима, были из контекста. Я сам бывший военный и служил в российской армии, был на должности заместителя командира взвода, младшим сержантом. вырезаны из контекста, я просто сказал, чтобы больше сохраняли наших военных чтобы было меньше потерь. Я всегда был за Россию и буду за Россию. Если бы было и здоровье, то и поехал на СВО. К сожалению, нету здоровья. Хочу извиниться, тех, кто не так понял, ничего про Россию и я не говорил. И служить я не могу лишь только по здоровью. Еще раз хочу извиниться всех, кого затронул, обидел. Я лишь только хочу, чтобы меньше было погибших, потому что я за всех переживаю и за Россию. И режим Украины падет, и я верю в Россию стрима стримера змусили написати заяву на укладання контракту, не зважаючи на його стан здоровья. Да? Как у вас вообще желание есть Родину защищать? Есть, но здоровья нет. С этими всеми статьями вы спокойно можете пойти служить по контракту. Это не мешает вам служить. Тогда мы вас приглашаем на медкомиссию. Вот. Запишите сейчас свои данные, заявления, заполните на контракт. В зоне СВО у вас вам будет положена зарплата от 210 тысяч рублей, знаете? Да, мало. Мало? Ну за жизнь. Когда на голой вечеринке бриллиант по 6 миллионов, я думаю.